Друзья, привет! Вы на канале о бизнесе в Польше, на связи Виталий, и сегодня мы расскажем о аферах работодателя. И я расскажу вам несколько шокирующих историй, из-за которых я попал в полицию, и я не хочу, чтобы это произошло с вами. Часто работодатель более опытный человек, скажем так, чем мы в сфере работы, бизнеса и так далее. И некоторые люди доверяют на слово, думают, что пацан сказал, пацан сделал. Какой стыд. К сожалению, это не всегда так. И попадает в очень интересные истории. Я не буду вам называть имен, называть фамилии, но буквально недавно я был в полицию, меня вызывали свидетелем очередной раз по одному делу, когда два друга, которые знают друг друга с детства, открыли вместе бизнес, что-то пошло не так, один на второго работал, и начались очень большие проблемы, качели, ну и как бы непонятные ситуации. Я смотрю, развожу руками, и очень не хочу, чтобы вы попадали в такие ситуации. Поэтому давайте я вам расскажу те случаи, которые реально происходили с моими друзьями, знакомыми. Вы поделитесь вашими историями в комментариях, и тем самым мы все станем умней, опытней и не будем попадать в халепу. И первое, с чего мы начнем, вас банально не устроили на работу. То есть вы ударили с кем-то по рукам, вам сказали, все, работаем, может быть, даже вы договор заключили, да, но по факту вас могли просто не устроить на работу, потому что налоги на вас, если вы не студент, очник до 26 лет, налоги на вас примерно плюс 70% к вашей зарплате, да, то есть достаточно дорого вы можете обходиться работодателю при официальной работе. И не все как бы устраивают людей это самое. Как это проверить, вы скажете? Очень просто. Вы можете позвонить в ЗУС, узнать, знает ли там вообще о вас, платятся ли за вас налоги. Вы можете попросить у работодателя справку о том, что вы зарегистрированы в ЗУС. В конце года работодатель должен вам выдать ПИТ-11 со своей подписью, где, собственно, будет написано, что вы там наработали, сколько за вас налогов заплачено. Если прошел год и вам не выдали ПИТ-11, то это первый звоночек, что что-то не так. Поэтому, если не уверены, имеете право спросить вашего работодателя. Афера номер 2 – это вам могут платить ниже рынка. Я встречал такие вещи, что человек говорит, да, все, устроился, работаю обязательно, официально, а сколько зарабатываешь? Ну вот я работаю там на станке, я зарабатываю 9 злотых в час. 9 злотых в час, подожди, так это же есть же минимальная зарплата, минимальная краевая оплата в час. Как ты можешь зарабатывать меньше? Это же гарантированный минимум, который этот самый. Ты точно работаешь официально? Да, точно работаю официально. И человек получает ниже плинтуса, да, ниже нормы, которая положена для работодателя, для самых таких, скажем так, низкооплачиваемых должностей. За этим вы тоже можете следить. В описании к этому видео мы покажем вам ставки минимальные краевые на текущий момент, но помните, что в течение года, вот допустим сейчас 2023, в течение 2023 они будут несколько раз меняться. Поэтому про зарплату там 8 злотых в час, вообще забудьте об этом. Мало того, если вы работаете за границей, то есть, грубо говоря, там вы работаете в Германии, либо еще куда-нибудь вас посылают, есть обязательство работодателя платить вам ниже, чем зарплата на аналогичной должности в той стране, где вас высылают. Именно на то время, пока вы туда делегированы. Соответственно, много работодателей, и меня, наверное, уже они ненавидят, да? No, God, please, no! No! Платят вам по польским ставкам, при этом понимая, что... То есть, грубо говоря, вам платят 3 евро в час, при этом продают вас там, за 11 евро в час в Германии. Есть как бы небольшой зазор. Следующая афера – это когда на вас вешают личную ответственность. Вы работали логистом в компании, да, или там, не знаю, там каким-нибудь водителем, а поломалась машина, не по вашей вине, ну просто там сняли машину в аренду, она поломалась. И вам говорят, давай, ты сел за руль, она при тебе поломалась, давай плати, оплачивай. Вот. Либо при вас там поломался ноутбук рабочий, который вам выдали, давай, плати, оплачивай. Да? И тут, друзья мои, читайте договор. Читайте договор, то, что вы подписываете, чтобы на вас не навешали всякую кучу ерунды. С одной стороны. И с другой стороны, если вам пытаются навешать что-то лишнее, допустим, материальную ответственность там, за машину, за еще что-нибудь, то вы, пожалуйста, прочитайте договор, предусмотрена ли на вас такая материальная ответственность. Потому что если не предусмотрено, если вы не подписывали отдельно там, акт приема передачи вот этой вещи, скажем так, и там, с какой-то ответственностью, то с вас взять как с гуся воды. Да? Ну, то есть юридически этого не докажешь. Что это? Хуй тебе. Он такой.
Поэтому читайте договор, храните его и в случае чего обращайтесь к нему. Ну, история к этому привязанная. Человек работал ответственным за транспорт, это транспортная компания, его работодатель попросил, помочь подобрать машину, при этом, человек не из ТО, он не технический специалист. Нормальная машина? Вроде нормальная. Взяли машину. Потом эта машина ломается. Ломается она там сколько-то отъездила, там километров, либо 1000 километров, она ломается. И работодатель говорит сотруднику, давай теперь плати за машину. Ты ее выбирал, ты за это отвечаешь. Он говорит, стоп, так это ж вообще была не моя должность. Ты же ее выбирал, ты же посоветовал эту машину. Следующая афера и следующая история, в которую вы можете попасть, и в нее попал один мой знакомый, к сожалению, это с товарами и всякими вещами, купленные на фирму. Многие, знают, что покупая товар на фирму с ВАТом, с НДСом, вы потом этот НДС можете вернуть, то есть, грубо говоря, вам этот товар на 23% дешевле обойдется, потому что вы этот НДС потом возьмете от клиента. В общем, это отдельная история НДС. Если вам интересно видео на эту тему, ставьте плюсики в комментариях, мы о нем запишем подробнее. Но, тем не менее, как выглядит эта история? Вы такие говорите, слушай, могу я купить товар, у тебя же есть фирма, могу я купить товар на фирму? Либо я работник, можешь мне в счет зарплаты купить, телефон, к примеру, да? Работодатель говорит, да, конечно, не вопрос, давай. Покупай телефон. Вы пользуетесь его, дарите своей жене, либо еще что-нибудь. Нормально вы его купили дешевле. Разницу, допустим, НДС, либо часть вы работодателю еще на карту скинули, ему кэшбэк, скажем так, да. Вам хорошо, потом, и эта история, в которую попал мой знакомый, они ссорятся, и, жестко ссорятся, расходятся, тот человек увольняется, и работодатель говорит, стоп, давай мне телефон теперь назад. Он говорит, подожди, а как? Это ж, мне в счет зарплаты. Он такой, не-не-не, телефон же куплен на фирму. Это же рабочий телефон. Ты у меня украл телефон. Вот, пожалуйста, заявление в полицию, отдавай мне телефон. Понимаете, да? В какую халепу попал человек? На ровном месте. За один этот пример мы уже, я думаю, заслужили лайк, поэтому не поскупитесь на лайк. И самая, наверное, такая жесткая, шокирующая афера на сегодня – это подпись. Это подделка подписи. Друзья мои, никогда не подписывайте за кого-то бумаги, если вас человек об этом даже просит. То есть, даже если он вас письменно попросит. Ладно, если он вас письменно попросит, вы будете соучастниками, вместе виноваты, да? Но, тем не менее, никогда не подписывайтесь. Можете подписывать своей подписью, попросив у него доверенность. Доверенность можно скачать в интернете шаблон, оплатить 17 злотых госпошлину в Ужонт Място, и вы подписываетесь уже официально. Но подписываться его подписью – это уже криминал. Такая история случилась с одним моим знакомым, который, тоже работал в фирме, и работодатель попросил, там нужно было, подпись от Презеса, да, Презес, разумеется, был где-то за границей, и он ему звонит, говорит, так, тут надо твоя подпись, он говорит, слушай, меня сейчас нет, подпиши за меня, ты же знаешь мою подпись, мы же с тобой друзья с детства, опять же, да, я тебе доверяю, или подпиши, камон. Он подписывает, они ссорятся, и тот, который сам попросил о подписи, говорит, все, я подаю на тебя в суд за подделку подписи. Тот говорит, стоп, ты же меня сам просил. Где я тебя просил? Этот смотрит, а тут уже повытирал все сообщения в соцсетях. Он их просто повытирал, зная, что он делает, может быть, заранее планируя эту ситуацию себе как бэкдор, как обходной путь. Вот так сделал человек. Такое могло произойти с каждым, но не с вами, потому что вы подписаны на наш канал. Если еще этого не сделали, то сделайте, и вы теперь знаете, в какие ситуации попадать не стоит. Друзья мои, спасибо за просмотр этого видео, надеюсь, оно было для вас полезным. Если да, поддержите нас лайками, комментариями, делитесь вашими историями в комментариях к этому видео, и до встречи в следующих выпусках.